Ребята, доброе утро! Мы снова с вами и мы уже сидим на завтраке. В этот раз мы сегодня взяли панкейки. Настюша тоже уже наминает панкейки. Сегодня меню немножко отличается. То есть не те же самые завтраки, немножко совсем чуть-чуть варьируются, -чуть, э -э да? Как бы все те же есть колбасы, сыры, фрукты немножко другие. Вот, допустим, сегодня у нас пини. Картошка ежаренная. Картошка жареная, да, сегодня. Ну, так что мы будем кушать? всем. Всем приятного аппетита. Мы должны увидели, как тут О, тут же такая скала. А тут же это опасно, не? Наверное, везде опасно. Хочу такую штуку, смотрите, есть такая сувенирные доски. Они из дерева что ли? Из фанеры какой-то. Ну, прикольненько. Давайте посмотрим, какая интересная нам. Торы Малинас. Ну вот тут, конечно, ну, вот ассоциации. Мне, наверное, вот это больше понравилось. Вот, вот. Зайдем посмотрим, может Манжера. еще есть. Манжера. Конечно, вот это сразу, смотри, что это ассоциация такая. Не, какие-то. Это магазин, где Ну, Буда, видишь, он сразу нас заманил. А, это порфавору, что можно такую провести. Да. Пожалуйста, пожалуйста. Да, что нету тут тапочек. Ловец снова это или кто это? Да. Да. О, а, тут такие прикольные штуки. По... Да. Кстати, мама по-последнему. Ну, тут маленькие доски. Да, вот такая даже прикольная, не? Я на магнит а на этот холодильник сзади приклеил. Угу, И 8, 8 евро, да? Блин. Гусаки какие-то, что это за прикол? Ну прикольный магазин, какая-то такая нестандартные магнитики. черепахи какие-то. Пардона? А кей ора Досы. Мали Нет, эти большие доски тоже прикольные, они даже крутые, но... но буду их ставить? У нас большие... вот, мне вот это нравится. Да, да. Что-то с Украиной мне как будто трезубец немного, так сразу резко глянешь, если... Surf, my life, а мы вообще, совершенно... вообще, мы вчера с Настей такие серфингисты были. Да, Настя? Не, ну, вообще, я думаю, сюда можно будет вернуться за этими. Когда будем на обратном пути либо сегодня идти, уже надо думать об этом. Последний день бегать это постоянно какой-то кипиш. Начинаем нашу прогулку по пляжу. Тут идут у нас сейчас платные лежачки. Можно брать в аренду. Ирогин, влогин. Тут довольно много. с котиками, но тут у нас немножко преграда, камни, поэтому по самому пляжу мы не сможем двигаться. Мы пойдем вот туда по ступенечкам и потом по вот той дороге пойдем дальше. Ну что, мы движемся в сторону э, этого пляжа с котиками. Вокруг красивые виды. Сейчас покажу. ċrħom fħed Мы, кстати, дошли до этих скал. Это все-таки те скалы, где живут котики. Вот пишут Колония Хелина. Но пока что ни одного котика я тут не вижу. Наверное, потому что очень жарко. Какой-то памятник. Тоже в честь Дали, да? Скульптура Дель Пинтор Сальвадор Дали И муса Хала И кто тут у нас нарисован? Вот такая скульптура Ну что, мы тут шли-шли-шли Все искали, котиков искали Не находили ну вот нашли одного спит в тенечке. Бедолашка, ему жарко. А вот он подвинулся. Что Кот. <мирает> Иди, вставай, <Жить>, Что ты разнес? Так что все-таки мы котика нашли. Пока вместо одного. Нет. А вон еще один котик. Есть. Вот он, рыжик. Вот. Котик где твое семейство? Все-таки мы их нашли. Не так много, как но он хотя бы парочку. Тут король. Вон тут король. Ты лев. Симба, что ли, думаешь? Мам, мам, ау. Это да, че Ну, а не знаю, поприветствовал, наверное. Да так что мы второго котика нашли. А вот еще один котик. Они все прячутся в тенечке. Им очень жарко. Вот он. Он жив, пап. Он жив, конечно, он жив. Только ему жарко, очень жарко. А смотри, они такие большие коты. Не скажешь, что они тут голодают. Кс -кс -кс -кс. Даже не отзывается. Лаки? <с philosculpting> Нет, не лаки. <holy> Подойдем чуть поближе. Котик. <с critics> он даже не реагирует. Вот он. Да? Он спит. Вот он, вот он, рыжик еще. Ну что, мы все-таки нашли котов. Цель выполнена, да? Ставьте лайк. Да, Настюша? Ставим лайк. И тут мы приближаемся уже к пляжу. Я думаю, что мы сегодня, сейчас окунемся тут. Жарко, правда? Надо... А, а вон еще коты! А что ты что видишь, такое Знаешь, игол? сколько их! Да? Черный! Мам, что Что? Там было, что ну, наверное, тоже котики. Смотри, черныш идет! А -а -а -а. Черненький! Пап, кот! Кот! Вон, кот! смотри! Котейки ходят. Еще один! Еще один! Вот Вау! Ну и ты грязный какой, нос разбитый. Этот грязный, бедненький у него. Он худенький. худенький. А вот смотри, маленький котик, видишь? Да. Да, У каждого своя хотейка, да? А вон там домик. А вот там домик, да? Где? Там еще, да? А вот еще один. Ну, все-таки мы нашли и кото. Не, зайчика, зайчка, лучше не стоит. Вон колония Фелина тоже. Там мы проходили, не нашли ни одного котика, а тут, конечно, все-таки есть. гуляли, гуляли по пляжу и загулялись, что, во-первых, я сгорел, скорее всего, там плечи у меня уже красные. Во-вторых, мы дошли уже в другой город вообще, который Малинос, а вот Бен-Аль-Мадена, бен, -Мадена, бен -Мадена. Тут есть тоже прикольные пляжи. Есть колесо обозрения, сейчас до него дойдем. Набережная. А, смотри, Мишка, например.

Кардона, потом на Хорошо. Ты а ты навичок, а свали? навичок, Это ты навичок, а ты а Розовая моя, а твоя. Хорошо. а на какую-то территорию, а тут ремонтируют яхты. Да. О. -о, -о. На ну, такие это не Ну А чем такое делать? Да, тут, в принципе, на этом колесе обозрения было бы интересно, да? Угу. Чего-то оно не крутится. Я Настя нагрелась, мы тут пешком идем обратно уже и решила душ принять. О, кепку бы снять чуть-чуть, конечно. освежилась, круто. Молодец. Вот Торы Малинас мы уже, по сути, Смотри, как один. прошли чуть-чуть. Из песка, да? uh -huh. Сейчас посмотрим Я думаю, раз меняют, день, например, Вот еще у нас тут кусочек С пальмами И Я тут у нас страшно. Памятник Страш. Памятник кому это? Какому-то супермену блин. Что у него в руках? О май гад у него в руках Рыболов только что-то он без труселей. Так, очередная у нас выставка из песка Малина И такая душевая в виде рыбок. Оригинальная. Сегодня мы с Настей идем в бассейн. Мама наша осталась там. У нее есть дела. Вчера ходила с Настей в бассейн. А сегодня я. Еще сегодня мы думаем попадем на выступление. Какие-то там будут Микки Маусы тут на сцене, да? Да, Снушся, Сейчас мы идем в бассейн, будем нырять. Сейчас будет дуть. Да. да тут вообще вчера И такой не было. Да? Да. Ты не меньше? Вот -то Он маленький на этот бассейн. 啊，哎。 Вода очень теплая, вообще прикольно, народу немного. Сидим с Настюшкой, папа наш пошел заказывать пиццу и салат. А мы сидим и буду, а мы сидим ждем. Сейчас начнется шоу. Ожидание. Ребята, мы зашли поужинать. Я заказала себе салат Цезарь. Э, Саша с Настей заказали себе пиццу 4 сыра. Время уже у нас без 20.12. Mm -hmm. Так что мы будем ужинать. Ужинать. Mm -hmm. Всем приятного аппетита, кто кушает. И всем спокойной ночи.